передняя подушечка двигателя. Вот она, наша подушечка. Такая тут. Теперь надо с ней разобраться. А для этого надо открутить 2 болта на 17 и 3 шестигранника, по-моему, на 8. Один, второй я уже тоже в каком-то видео показывал. И там, короче говоря, третий. И ставить мы туда будем, тоже так же показывал, думаю, все уже догадались. То есть ставиться туда будет бессмертная полиуретановая подушка. Такая вот штукень. Сейчас мы туда будем тулить. Сейчас все раскручу. Подушка еще Германия. Номерок 4А0. 199. Три 88. 3 походу 9А. И производитель еще был Боже. Еще в неплохом состоянии. Все стянуть и затянуть новую. И на место. Все, новая подушечка села уютненько, по красоте. С этой я погорячился, что она в хорошем состоянии. Стоило только легонько тронуть. Резина уже пересохшая. Ну, понятно, что ей уже под 30-ку. Что ей уже в каком она состоянии будет. Ну, соответственно, она закончилась. Все, заряжать ее на место. С подушкой вопрос закрыт. Тут оказалось это самое, наверное, простое, что можно было придумать.